Это программа «Донбасс Реалии» в студии «Радио Свобода» Алексей Мацука. Приветствую вас. 12 декабря был подорван автомобиль с лидером местных казаков Луганщины Павлом Дремовым, который в результате погиб. Это не первый случай насильственной смерти в среде сепаратистов Востока Украины. В мае этого года в Луганской области был убит другой лидер сепаратистов Алексей Мозговой. Журналисты «Радио Свобода» подготовили небольшой сюжет о том, кто такой Дремов и при каких обстоятельствах он погиб. Известного стахановского сепаратиста Павла Дремова взорвали 12 декабря в автомобиле на трассе Первомайск-Стаханов. Дремов прославился год назад, когда открыто записал видеообращение, где открыто критиковал главу ЛНР Игоря Плотницкого. Сегодня мы хотим обратиться к мировой общественности и лично к Владимиру Владимировичу Путину и рассказать, что происходит сейчас в так называемой Луганской Народной Республике. Ваши ставленники, господин Плотницкий, воруют каждый день составы с углем. Лично я сегодня насчитал 164. По той же схеме в собственных автомобилях были убиты и другие противники Плотницкого. Александр Беднов по кличке Бэтмен. Его кортеж сожгли под Лутуги на 1 января 2015 года. И командир бригады «Призрак» Алексей Мозговой, чей автомобиль взорвали, а затем расстреляли. И вот в декабре пришла очередь стахановского бати Павла Дремова. Луганские сепаратисты привычно обвинили в инциденте украинских диверсантов. Но уже очевидно, что совершенное преступление является продолжением активизации террористической деятельности спецслужб Украины на территории нашей Луганской Народной Республики. Однако сами сепаратисты отказываются верить в версию верхушки ЛНР. Глава казачьей национальной гвардии атаман Николай Казицын заявил, что донские казаки будут мстить луганским за погибшего товарища. Я вам сказал, все убийства, которые были совершены подлым путем, начиная с Бэтмена, все понесут ответственность. И за те сотни казаков и простых граждан Украины, Донбасса, которые находятся сегодня в камерах заточения в Луганде, все эти подлецы понесут ответственность, потому что есть информация, что они издеваются над людьми, бьют, ломают ребра, выбивают глаза. Все списки будут как один. Елетина будет работать, не останавливаясь. Это я им обещаю. В расследовании убийства одного из сепаратистов принимал участие и мой коллега, журналист-луганчанин Андрей Дехтеренко. Андрей, добрый день. Добрый день. Алексей. Какое место Мозговой занимал и э, Дремов занимали в иерархии ДН, ЛНР и что они, собственно, себе представляли в этой структуре сепаратистских движений? Их позиция среди сепаратистов постоянно менялась. Если э, в начале сепаратистского мятежа и гибридной оккупации, они были одними из первых из равных, то есть были равновеликими вместе с Плотницким, то после августа 2014 года, когда Плотницкий стал так называемым главой ЛНР, всех этих сепаратистов поставили под простым выбором. Либо вы подчиняетесь, переходите в народную милицию или другие формирования, военизированные сепаратистов, либо вы будете ликвидированы. Ну, я так понимаю, они перешли, потому что сейчас на сайтах сепаратистов они так и называются, представителями народной милиции. В конце концов, да, но это произошло только в мае 2015 года, точнее весной еще, в марте 2015 года, уже после того, как в Уганской области на ее оккупированной части начали отстреливать таких представителей бандформирования, как Бэтмена, малыша, Ищенко и так далее. Но а как видимо стоит им это не за, помогло. Кто стоит за этими убийствами? Потому что официальная информация, ну как если можно сказать официально, утверждается, что это киевские наемники расправляются с прекрасными лидерами сепаратистского движения. Ну, я думаю, что станет понятно, кто на самом деле убивал только через много лет, когда Донбасс снова станет свободным, снова станет украинской территорией. Единственное, что могу сказать, что почему-то таинственная украинская диверсионно-разведательная группа убивает только тех боевиков, которые вступали в конфликт с главой ЛНР Игорем Плотницким. Если отвечать на вопрос, кому это выгодно, то ответ очевиден. Выгодно тем, кто сейчас сидит в здании Луганской областной государственной администрации. И, к слову, вот даже Николай Казицын, лидер казаков, который пытался, собственно, с помощью и Мозгового, и Бэтмена, и Дремова организовать какое-то вот альтернативное ЛНР. И в свое время контролировал 80% области, об этом прямо заявляет. Он говорил о том, что в Луганде сейчас находятся в тюрьмах граждане Украины и Донбасса, которых там пытают. То есть я думаю, что это, к слову, показатель того, что убийство Дремова вовсе не ставит точку в борьбе за власть на этой оккупированной территории. Она будет продолжаться. Можно ли сравнить Дремова и Мозгового с такими одиозными представителями соседней, так сказать, республики ДНР, Моторола, Гиви или это разного уровня люди? Основное отличие в том, что каждый из этих командиров был таким региональным бароном. Во время перехода да, полностью под власть Плотницкого, им, каждому из них дали определенный регион, определенный город в кормление, по фе феодальной терминологии. Если у Дремова это был Стаханов, у Мозгового был Алчевск, у покойного Ищенко по кличке Малыш это был Первомайск. До определенной поры предложили вот такой вот кусок, да, небольшой, как, как феодальным баронам, но, видимо, посчитали, что те недостаточно лояльны, было бы проще их убить. Ну, предложили, видимо, кто-то предложил. То кто может такие предложения сегодня делать на той территории? Ну, это уже вообще большой вопрос, кто именно курирует сепаратистские формирования. Понятно, что все следы ведут в Москву, все следы ведут в Россию. И э, еще один важный вопрос, на мой взгляд, на который хотелось бы найти ответ: почему Павла Дремова убили именно сейчас? Через полгода, через год после его громогласных обвинений в адрес Плотницкого, и через полгода после того, как он, ну, фактически, перешел в формирование народной милиции. И э, в своей статье на сайте Радио Свобода я написал о том, что сами сепаратисты готовятся к так называемым местным выборам, которые согласно минским договоренностям, должны пройти по какому-то смешанному законодательству, согласованному с Украиной. И, в принципе, сами они очень сильно боятся этой ситуации, поскольку могут потерять власть, если выборы проведутся хоть как-то честно и действительно люди смогут проголосовать под наблюдением тех же международных организаций. Например. То есть некий путь примирения и диалога, как я понимаю, предстоит сегодня пройти и большому Донбассу и оккупированному Донбассу. Ну вот складывается такое впечатление, что убирают действительно самых радикальных, те, которые были недовольны минскими соглашениями, которые были больше всех ориентированы на Россию. И тот режим, который сейчас выстраивается в Луганске, он выстраивается таким образом, чтобы при изменении политической конъюнктуре, его можно было действительно повернуть в сторону Украины. И Плотницкий этому соответствует, на мой взгляд, идеально. Тем временем в Харькове три дня представители гражданского общества из Европейского Союза, Российской Федерации, Беларуси и Украины пробовали искать точки примирения с Донбассом. В этот раз для участия в международном проекте Дебаты в Европе решили выслушать и точку зрения представителя организации ЛНР. На дебаты была приглашена литератор Елена Заславская, которая в своей поэзии прославляла Новороссию и поступки все того же Моторолы. Далее рассказывает наш корреспондент Владимир Носков. Организаторы международного проекта «Дебаты в Европе» для Харьковской встречи предложили попытаться нащупать возможные пути примирения в конфликтных регионах и обозначить роль в них людей искусства, философов, историков, социологов, психологов и журналистов. Появить такую ситуацию. Завтра Донбасс повертается в склад Украины. И мы встречаемся ведь навич на с полтора или двумя миллионами наших спевгромадян, которые имеют трешки иные погляды, чем мы. И от что. Що далі? З ними так чи нет, інакше треба буде говорити. Критику в адрес Сергея Жадана и других организаторов конференции вызвало приглашение на дебаты поэтессы Елены Заславской, живущей на территории так называемой ЛНР. В своей поэзии Елена героизирует боевика Моторолу и воспевает непризнанные молодые республики на неподконтрольных Украине территориях Донбасса. Мне трапилось брать участие в сотнях дискуссий, встреч и разговоров про Донбасс. Зазвучит, це это так. Приходили люди, які один одного добре знают, які, в принципе, знаходяться на них позициях, при этом не було жодного голосу голоса в ответ. Всегда было, как знаєш, знаешь, хору в порожньому зале. Мне це, здається, просто якимось то Сергій Сергей Жадан, объясняя приглашение в Харьков на дебаты Елены Заславской, подчеркивает. Для него важно было то, что она не брала в руки оружие и не стреляла в украинцев. У Заславской также на руках есть украинский паспорт. И ей не воспрещен въезд на свободную территорию государства. Запросить Заславскому я. А я ехала с таким вопросом, а действительно возможен ли диалог? Вы хотите, чтобы кордон закрыл между Луганском, Донецком и Россией? Нет. Потому что Россия у нас не воспринимает Россию как врага, а только как друга. И когда в Луганске не было света, воды, связи гуманитарные конвои шли только с России. На публичных европейских дебатах о Донбассе переселенцы из Луганска Елену Заславскую встретили с плакатами. На фотографии гражданские пленные, сидящие в луганских подвалах и бывавшие за стенках, а также расстрелянная семья Алены и Владимира Кулиш. На публичных дебатах Заславская не проронила ни слова. Зато во время закрытой части дискуссии с вопросами к Елене не церемонились. Готовы ли вы сами, как личность, нести ответственность за вот эти побои. Мне, к сожалению, не дали фото вывести на экран. Это фото Вячеслава Бондаренко, который э, был в да, мы... Я готова нести ответственность. Я имею представление, что такое э, война и какие преступления совершаются во время военных действий. Но только в том случае, если вы будете нести ответственность не за реформы, а за убитых детей, за убитых женщин, за э, погибшее мирное население. Нет, в Луганске, в Донецке. Где э, себя. Глядящим, активным... Э, участников, чьи люди пославляют и кто Моторова, например. Наверное, активным участникам, потому что смотреть на то, что происходит и молчать невозможно. Просто каждый участвует, наверное, по-разному. Кто-то с помощью там, оружия защищает свои идеалы, а кто-то словом. Я не могу сказать, что Плотницкий мой герой. А, а Моторова? Мой герой, ну, мой отец, мой герой. Моторола, ну в какой-то мере, да, тоже разговор о примирении между украинцами, живущими на свободной мирной территории государства, и оккупированной пророссийскими российскими боевиками в Луганской и Донецкой областях полон упреков взаимных обвинений. Это не даже не столько дебаты, сколько надо разговаривать, проговаривать, озвучивать. Но ну, это знаете, как в детстве а, мне это нравится, а это мне не нравится. Чтобы мы понимали территорию друг друга. Поэтому об этом, конечно, стоит разговаривать и очерчивать те вещи, которые важны и понятны каждому из нас. Организаторы дебатов в Европе, а это ряд немецких культурных фондов, Сергей Жадан и Ярослав Грицак, настаивают. Речь не идет о легализации сепаратистов, ведущих войну на Донбассе. Эти дебаты для украинцев, которые оказались по обе линии фронта. Сергей Жадан уверен, придет время, когда диалог о примирении украинцев выйдет на общенациональный уровень. Владимир Носков, Анатолий Мажора, для Донбасс Реалий, Радио Свобода. На скайп связи со студией Радио Свобода один, одна из организаторов дебатов, Иванна Скиба Якубова, волонтер из Харькова. Иванна, добрый день. Скажите, цель достигнута? Какие впечатления у вас от увиденного и насколько эти эмоции были обоснованы? Ну, звичайно, звичайно, мета в, ну, в найширшем, да, так мы и не может быть достигнута там, за два дня. Ну, це... Это неможливо. Неможливо собраться, две дни поговорить и все решить. І так далі. І от Жодан, до речі, кілька разів він підкреслював, що ну, нам не йдеться зараз про примирення. Да? Ми повинні просто почати говорити. А для мене, що було важливим, що ми породили діалог в першу чергу з самими собою. І з'ясувалося, що ми не вміємо і не готові до розмови не лише з тою стороною, да? з людьми, які мають якусь іншу світоглядну позицію. Ми не готові до діалогу всередині ну от власного світу, тому що от уже тиждень точаться просто страшно запеклі бої між там харківськими, і вже не тільки харківськими, да? там уже київські журналісти підключилися і так далі. А, щодо доцільності, взагалі, цього навіть недоцільності. Тут же ж є те теза про це, що це взагалі ну не гігієнічно, да? що це не відповідає якісь гігієні мозку сідати за один. Стіл з людьми з того боку. Іванна, а скажіть, яка мотивація у вас лічно займатися цим проєктом? Для мене це був свого роду внутрішній такий виклик, внутрішній експеримент. І я хочу сказати, що мої особисті результати вони виявилися абсолютно не такими, яких я чекала, і не тими, на які я розраховувала. Потому что ну, э, открытая часть этих дебатов заканчивалась тем, что Олену Заславскую я выводила из зала, держа за руку. Иванна, у нас в студии также Андрей Дегтяренко, мой коллега, э, журналист «Радио Свобода», и он прожил всю свою жизнь в Луганске. Андрей, у меня в связи с этим к тебе вопрос. Кто такая Елена Заславская и почему именно она представляла Луганск или оккупированную территорию в Харькове на минувшей неделе? Лену знаю очень хорошо, очень давно. Мы долгое время были друзьями, товарищами, еще когда она была в литературной группировке «Стан». И никто не мог предположить, что в 2014 году случится катастрофа, которая нас разведет фактически по разные стороны баррикад. А, считаю действительно талантливой поэтессой, не разделяя абсолютно ее идеологические взгляды. Очень надеюсь, что это наносное и верю все-таки, что когда-нибудь мы с Леной и с другими товарищами и бывшими коллегами даже, которые сейчас поддерживают сепаратистов, все-таки сможем найти общий язык. И, честно говоря, тоже очень неоднозначно ставился к идее подобных дебатов, но в первую очередь хочу похвалить Лену за смелость. Она все-таки рискнула, приехала, прорвала тот идеологический колпак, который выстраивали в том числе с той стороны, о том, что здесь на улицах ходят фашисты, что ее там заберут в подвал СБУ. Мы видим, что этого не произошло, и на мой взгляд, Идеальное завершение подобных дебатов, что действительно люди смогли пожать друг другу руки и никто не устроил никакую провокацию. Это отлично. Елена Заславская, поэтесса, жительница Луганска, сейчас у нас на телефонной связи со студией. Елена, добрый день. Вы добрались в Луганск безопасно и как вы сейчас осмысляете все увиденное и пережитое в Харькове? Добрый день, Алексей. Да, я добралась благополучно. Организаторы проводили меня до автобуса. Я вернулась точно так же, как и ехала через Россию. Вчера приехала. Рано утром. И ваши, какие ваши впечатления от увиденного в Харькове? Я прочитал у вас на странице, на вашем сайте, вы пишете здесь достаточно большой текст, но можете со зрителями поделиться вот как-то. Ну, самое главное, что я хотела сказать, что э, много людей беспокоилось действительно обо мне и, и по ту и по другую сторону линии соприкосновения, потому что социальные сети и пропагандистские СМИ делают свое дело, разжигают ненависть, настраивают. Тем не менее, если вы придете в Харьков на автовокзал, вы посмотрите, что полные автобусы идут в Луганске, такие же полные автобусы идут в Харьков, в Киеве, в другие части Украины. То есть люди ездят на межличностном отношении, взаимодействуют заде... друг с другом, ездят по делам, ездят на учебу, в том числе, наверное, это продукт потому что дешевле. Экономическая блокада Луганска поставила город в, таком, в такое положение, что цены здесь высокие, а зарплаты остались на довоенном уровне. Елена, скажите, а... как в Луганске восприняли вашу поездку в Харьков? И нет ли непонимания, либо недопонимания какой-то агрессивной оценки вашей деятельности в Харькове? Ну, меня только поддерживают и э, благодарят, что начат какой-то вот э, диалог. И вы можете посмотреть на реакцию наших средств массовой информации, статья на Луганск один и э, на МИА Исток, молодежное информационное агентство. И еще вот будет у меня несколько э, интервью. Спасибо, Лена. Спасибо, Елена, Иванна Скибаякубова также с нами на скайп-связи. Она один из организаторов этих дебатов, где была Елена Заславская. Иванна, скажите, какие дальше шаги в рамках этого проекта? Будут ли еще приглашаться деятели группировок сепаратистов или представители незаконных вооруженных формирований или их, может быть, творческих союзов? И что будет дальше? Ну, смотрите, если говорить конкретно об этом проекте, да, то как бы этот проект, он как передвижной цирк, он приехал и уехал. Дальше они поехали там, в Санкт-Петербург, в Выборг. Это ну, от, отдельно существующий проект, нам не нужно к нему привязываться. Да? Нам не нужно ждать каких-то немцев, европейцев для того, чтобы начать друг с другом разговаривать. Мы сейчас говорим о том, что очень хочется сделать такой проект, собираться небольшими группами... Эм, ну, нас, харьковчан, да, и проговаривать вот эти вот больные вопросы для начала между собой, то есть прежде чем идти на ту сторону, давайте сами с собой договоримся. устраивает нас, то а не устраивают, что именно нас не устраивает. И вот важный момент: вы там где-то в подводке сказали о том, что пригласили представительницу ЛНР, но как бы она не является представительницей ЛНР, она не занимает постов в этой так называемой республике, да? То есть ее и запросила к приватному Иван, дело в том, что представитель ЛНР мы воспринимаем ЛНР не как территорию, а как отдельную группировку, организацию, которая временно контролирует часть районов Луганской области. Насколько мы знаем, Насколько мы знаем, Елена как раз представитель одной из организаций в рамках группировки ЛНР, и эта организация называется Союз писателей или поэтов. ЛНР. Для нас, с точки зрения права, то это как раз именно так и воспринимается. Но терминология, я согласен, несовершенна, и необходимо об этом также думать. Вы знаете, до того, как начался вооруженный конфликт у нас в Донецке, у нас тоже был проект, назывался «Донецкий диалог», но тогда в стадии активного противостояния, это была весна 2014 года, как раз сторона антимайдана, она игнорировала подобные мероприятия и не ходила на встречи и собрания активистов, общественных деятелей и людей, которые были заинтересованы как раз в выстраивании подобного диалога. Здесь рядом со мной еще Андрей Дехтеренко продолжает находиться. Андрей, что в Луганске было, насколько был там или не было такого диалога между представителями антимайдана и Евромайдана? Я могу вспомнить другую историю. Незадолго до своей гибели Алексей Мозговой, мы его вспоминали в программе, это командир батальона Призрак, который сидел в Олшевске, устраивал несколько телемостов с представителями батальона Айдар. И на то время действительно это был такой очень смелый и одиозный ход, как с точки зрения Киева, так и с точки зрения Луганска. Подобные попытки продолжались всегда. Проблема в том, что если мы отмотаем время на полтора года назад, когда в Луганске одновременно были и Евромайдан, и Антимайдан, то ситуация и атмосфера была настолько наэлектризованы, что о каком-то диалоге речи в принципе не шло. Закончилось это все действительно разгоном Евромайдана, силами Антимайдана. Если и были такие попытки, они были спорадические, они устраивались журналистами. Но вот такого внутреннего посыла да, к тому, что действительно пришло время Такого не было. И вот, на мой взгляд, как раз то, что в течение этой войны, в течение всего конфликта, сами стороны, без участия средств массовой информации, писатели, поэты, люди, которые воюют с одной и с другой стороны, пытаются говорить это все-таки хороший признак, и мне кажется, это может стать началом действительно подобного примирения. Все-таки мы одна нация, и в конечном итоге, как и восточная, как западная Германия, как и другие страны, которые были разделены подобными конфликтами, подобными оккупациями и так далее, все приходили к подобному диалогу. Я верю в то, что подобное произойдет и у нас. Спасибо, Андрей. У меня последний вопрос к нашей гости по скайпу, Иванне. Иванна, Насколько вы верите в то, что диалог может стать национальной идеей Украины и победить все те негативные стороны, которые возникли сегодня на востоке страны, и в том числе в Харькове, кстати, где мы видим политическое противостояние между различными лагерями и политическими партиями? Сможет ли диалог спасти сегодня нас всех? Ну давайте, давайте маленькими шагами, да, двигаться, как бы диалог, как, ну как идея, ну нет, конечно, диалог, как какие-то конкретные вещи, в том числе, ну для меня очень важно развенчание мелких стереотипов, мел, мелких мифов. Вот, например, разговаривая с нашим медицинским волонтером и человеком, которым занимается медреформой, Лена сказала, ну, мы все знаем, что в Европе вызов скорой стоит 500 евро. Ну, не знаю, откуда они это берут, но неважно. И вы вот в Украине тоже хотите сделать то же самое. На что Виктория и говорит, да нет же, миленькая, мы же как раз хотим, чтобы ну, медицина наконец-то стала бесплатной, чтобы бесплатно было вот это, вот это и вот это. Я почему так долго? К тому, что ну, вот на таких вещах, да, возможно, нужно базироваться. То есть объяснять не только то, что мы не едим христианских младенцев, но и то, что в базисе, вот, в основных ценностях, у нас, как бы, в общем-то, стоят одни, одни и те же задачи. Если... Спасибо, Иванна. Спасибо, Иванна, Иванна Скиба-Якубова. В студии был сегодня вместе со мной Андрей Дегтяренко, журналист «Радио Свобода», и Елена Заславская по телефону из Луганска, она поэтесса, которая сейчас живет в оккупированном городе. Нашим зрителям напомню, что этот выпуск и все предыдущие выпуски «Донбасс. Реалии» доступны на сайте «Радио Свобода» и можете подписаться на нас в социальных сетях. Сегодня на этом все. До свидания.